Если перед вами стоит задача, как красиво задекорировать неприглядный забор или стену старой постройки, украсить садовую арку, беседку и не только, обратите внимание на эффектную, быстрорастущую лиану под названием акебия. Это очаровательное растение с красивыми душистыми соцветиями и сладкими экзотическими на вид плодами оценили уже многие садоводы и особенно ландшафтные дизайнеры. Акебия довольно неприхотлива. Ее гибкие побеги способны за год отрастать на 3 метра. Такая скорость роста поможет решить многие задачи и позволит вам воплотить в короткие сроки разные идеи по декорированию и вертикальному озеленению участка. В природе эта лиана в основном произрастает на территории Восточной Азии. В естественной среде она легко вырастает на высоту 10 метров. При выращивании в садах с прохладным климатом у нее более скромные размеры. В культуре выращивают акебию пятерную, у которой интересная пятилопастная листва и красивые ароматные соцветия, а также акебию трехлистную. Эти лианы декоративны своими извилистыми ветвями и кружевными листьями, на фоне которых красиво выглядят эффектные грозди ароматных соцветий. В зависимости от вида и сортовых характеристик цветы бывают разной окраски. Они могут быть розовыми, лиловыми и пурпурно-фиолетовыми. Но все они обладают потрясающим запахом, который напоминает ванильно-шоколадный десерт. Именно поэтому акебию еще называют шоколадной лианой. Друзья, как всегда, я хочу попросить вас поделиться своим опытом и мнением по выращиванию этой лианы. Большое спасибо всем за ваши добрые советы, лайки и комментарии. Не забывайте также подписаться на наш канал, чтобы не пропускать выход новых видео. Сладкий аромат источают многочисленные цветки, собранные в удлиненные соцветия, которые раскрываются на протяжении длительного периода. Цветет акебия с мая по июнь, а при выращивании в южных садах или в домашних условиях цветение растягивается на несколько месяцев и длится с апреля по август. К осени на лиане завязываются удлиненные плоды, напоминающие то ли небольшие бананы, то ли вздутые огурчики. Цвет кожуры может быть коричневым, светло-зеленым или голубовато-фиолетовым. Вкус сладкий и схож на смесь банана, личи и маракуйи. Считается, что плоды лучше снимать, как только на кожуре появится небольшая трещина. При более раннем сборе особым вкусом они вас не порадуют, а при запоздалом плоды сильно растрескаются или полностью раскроются. К тому же на их сладкий запах слетятся разные насекомые, которые не прочь полакомиться соком и вкусной мякотью акебии. Экзотические плоды на вкус схожи со сладковатым желе. Жестковатую оболочку обычно не едят, а мелкие черные зерна при раскусывании даже немного горчат. Хотя в странах Востока эта культура является не только съедобной, но и лекарственной. Из плодов, семян, листьев и даже коры готовят разные рецепты. Акебия считается неплохим мочегонным и противовоспалительным средством. В некоторых источниках по восточной народной медицине ее даже причисляют к средству от рака. Не стану утверждать, так это или нет, но нас, садоводов, намного больше интересуют не полезные свойства этой лианы и даже не ее экзотические плоды, а сам вид растения. Акебия активно разрастается, благодаря чему в короткие сроки сможет украсить и притенить зону отдыха или скрыть от любопытных глаз некоторые объекты на территории вашего сада. Со временем из ее плетистых зарослей можно вырастить красивые зеленые ширмы, которые во время цветения наполнят пространство вокруг прекрасным ароматом. В европейских садах и на территории средней полосы чаще выращивают акебию пятилистную. Эта лиана хорошо приспосабливается к разным климатическим условиям и достаточно неприхотливая. Ее заявленная зимостойкость без дополнительного укрытия около минус 20 градусов. Хотя есть немало случаев удачной зимовки этой лианы и при более низких температурах. Молодые растения в первые пару лет лучше снимать с опоры, пригибать к земле и укрывать слоем опавшей листвы, еловым лапником или плотным укрывным материалом. Кстати, в садах с более мягким климатом это растение на зиму свои листья не сбрасывает. Конечно, взрослую лиану с ее многочисленными длинными побегами нелегко снять с опоры и пригнуть к земле. В этом случае потребуется с осени высоко мульчировать ее основание и укрывать крону двойным спанбондом. Но даже в случае подмерзания весной акебия хорошо восстанавливается, наращивая от корней молодые побеги, которые довольно быстро отрастают. Тем, кто решил украсить свой сад
этим красивым экзотическим растениям стоит посоветовать высаживать саженцы только на солнечных участках. Если это стена, то она должна быть южного расположения. Также не забывайте о прочной и высокой опоре. Однако в жарких южных садах акебию лучше посадить в легкой полутени. Имейте также в виду, что для сбора хорошего урожая необходимо высаживать рядом как минимум 2 растения. Плодоношение этой лианы во многом схоже с киви и актинидией. Если рядом будут расти разные по сорту растения, то и урожай созреет богатым. Акебия привлекательна даже видом своей декоративной листвы. Каждый лист имеет ажурную 3- или 5-пальчатую форму и в длину составляет около 15 см. Интересно, что из акебии готовят самые разные приправы к рыбным, мясным и овощным блюдам. Ее плоды фаршируют и жарят, а из листьев заваривают тонизирующий чай. Кстати, плоды акебии пятерной мельче по сравнению с акебией трехлистной. У последней длина стручков может составлять более 10 см и по виду скорее напоминают бананы. Из-за этого данный вид еще прозвали голубым бананом. На фоне зеленой кроны акебии эффектно выделяются причудливые удлиненные гроздья соцветий. Каждый цветок имеет чашеобразную форму и составляет в диаметре около 3 см. Цветет эта лиана не только красиво, но и обильно, особенно при хорошем освещении и должном уходе. А вот в тени и на участках с холодными сквозняками ей не место. Акебия – это выносливая вьющаяся культура, которую часто используют для вертикального озеленения. Однако если ей не предоставить опору, она станет расти как почвопокровник. С помощью многочисленных длинных побегов акебии можно также красиво украсить холмы, подпорные стенки и склоны. Такая лиана эффектно завьет перголу и забор или преобразит вид входа в дом, беседки и вашей террасы. Она также послужит отличным ажурным фоном для многих садовых культур. Плюс этого растения не только в декоративном виде, но и активном росте. Для формировки этой лианы ее торчащие ветви потребуется обрезать. Кстати, побеги акебии довольно гибкие и часто используются для плетения корзин, декоративных венков и шпалер. Лозу акебии даже используют для изготовления плетеной мебели. Садоводам умеренного климата можно порекомендовать выращивать сорта акебии пятилистной Purple Rose, Silver Bells и Alba. Эти лианы переносят морозы до минус 20-25 градусов. Любителям экзотики, проживающим в северных регионах, акебию проще выращивать в теплицах, в зимних садах или в домашних условиях, как кадочную культуру. Саженцы лучше высаживать весной. Для этой лианы подойдет рыхлый субстрат с нейтральной реакцией. На дно посадочной ямы или горшка необходимо уложить слой дренажа, так как акебия не переносит застоя влаги в корнях. Стоит учесть, что корневая система этой лианы достаточно мощная и хорошо разветвленная, поэтому посадочная яма должна быть объемной. Имейте в виду, что при посадке нельзя заглублять корневую шейку растения. Молодые саженцы потребуется периодически подкармливать и поливать, не допуская пересыхания почвы. Размножают акебию вегетативным и семенным методом. Можно пригибать и укоренять ее ветви, а также черенковать. Семенной способ не всегда оправдывает, особенно при выращивании этой лианы в холодных садах, так как они не успевают вызревать. К тому же выращенные сеянцы зацветут только на 4-5 год. Из дополнительных плюсов эта красивая лиана обладает инсектицидными и бактерицидными свойствами, благодаря чему редко поражается болезнями и вредителями, а также отпугивает с участка разных вредоносных насекомых. Но стоит учитывать, что в чрезмерно влажных почвах и на сырых участках, особенно с холодными сквозняками, ее листья могут поражаться грибковой инфекцией. В основном же это выносливое и очаровательное растение особых хлопот вам не создаст, а его длинные ветви с декоративной ажурной листвой и эффектными соцветиями легко украсят территорию вашего сада и наполнят его сладким ароматом ванили и шоколада. А если вам это видео было хоть немного полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить лайк и до новых встреч на нашем канале.